Выходим и уже на поселку. Думаю, начнем из сюда. Думать. Думаю, мама узнает место. Сейчас доходим до того здания. Поворачиваем налево. Вот. Ну и останется еще 3-4 минуты идти. Вот, как видите, тут у нас, конечно, уже Отлично, я сказал бы даже. Тарас на улице плюс 10. Вот. Сонечку. Вот. Все было прекрасно, конечно, есть ложка девчонки. В виде такого, в общем-то, силого и с моей страстью. Конечно, к не очень хорошо. Но так как у меня впереди еще целый день, буду делать спеша все, чтобы не потеть. Вот.